Всем привет, я по-прежнему нахожусь в Тбилиси. сегодня я вам расскажу о грузинской кухне, вернее, о такой очень серьезной ее составляющей, как уличная еда. Я уже три месяца в Грузии и могу считаться в некоторой степени экспертом в этом плане. Начну с того, что знают все. Хачапури! А кто не знает, хачапури это такая лепешка с сыром. Их бывает множество. Тесто может быть как обычным, так и слоеным. Самый простой хачапури это эмеретинский с одноименным сыром внутри. Если сыр еще и сверху, то это мигрельский. А вот этот вариант это какой-то мега мигрельский. Есть еще хачапури по-гурийски, это когда яйца внутри и сыр снаружи. Стоит хачапури в среднем полтора лари. И конечно же стоит упомянуть короля хачапури, аджарули, либо хачапури по-аджарски. Его делают в виде лодочки с яйцом и сливочным маслом внутри. Он очень сытный и обычно стоит 5 лари популярной сети грузинских ресторанов Мачахела есть Аджарули Титаник с пятью яйцами, который можно смело заказывать на огромную компанию. Стоит он 16 лари. Если в начинке используется не сыр, а пюре фасоли, то это уже не хачапури, а лабиане. Видов лабиане не так много, как хачапури. Они бывают тоже в простом и слоеном тесте. И даже выпеченные в как хлеб шоте. Стоит в Лабиане обычно один лари, иногда немного дороже. Если же внутри мяса, это уже называется кубдари. Правда, кубдари в Тбилиси найти очень сложно, в Киеве это намного проще, потому что кубдари это сванское блюдо, в Сванете это регион Грузии, и тут как-то это не модно. Здравствуйте, а кубдари есть у вас? Нет. Нет. Здравствуйте, а кубдари есть у вас? Нет. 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 А кубдари есть у вас? А? Кубдари есть? Кубдар Нет. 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 А Кубдари есть у вас? Нет. Нет. Скажите, а Кубдари есть у вас? Нет. Нет. А Кубдари есть у вас? Мне все-таки удалось найти Кубдари за два с половиной лари. Хотя бывает и за два. Итак, проводим вскрытие Кубдари. Мясо должно быть обязательно рублено. Не фарш, а именно рубленое. Ну да, так и есть. Вот куски такие большие. Ну, Теперь попробуем, как она на вкус. лучше делать. Вас Вася нравится? Ну, одобряем, значит, если Вася нравится, то... В общем, провожу пробу кубдари из Белиси. Когда-то я уже пробовала сванский кубдари, поэтому сейчас попробую. Слишком много лука. И что-то на не то, Тесто какое-то не такое. Все-таки, если вы хотите попробовать куцарь, приезжайте с вами. Ну и, конечно, я не могу не уделить внимания хинкали. Хоть это и не уличная еда, но это, наверное, самое вкусное грузинское блюдо. И оно попадается на каждом шагу. Существует два основных вида хинкали. Просто с мясом и с мясом и приправами. Но в ресторанах, ориентированных на туристов, таких как вышеупомянутая мачахела. Вы можете найти хинкали просто с зеленью, сыром, картофелем, грибами, жареные хинкали и прочие издевательства над легендарным блюдом. Обычная цена на хинкали 60 тетри за штуку. А можно купить хинкали в супермаркете и приготовить самому. Самые дешевые, которые мы нашли, стоят 20 тетри. Эти хинкали, конечно, тут и тесто потолще, ну, не такие, как, как настоящие хинкали, но за 25 их вполне можно. Сейчас я вам покажу, как их правильно есть. Сначала откусывается кусочек. Тут внутри сок. И сок это самое главное, самое вкусное. Нужно выпивать его. Крутяк. Вот. А потом уже есть. Ни в коем случае хинкали не едят. Вилкой, ножом, потому что весь сок растекается, а сок это самое вкусное. Ну, потом уже можно есть. Вот этот хвостик, вообще он для того, чтобы держать хинкалину, когда ее ешь. И часто его не едят, оставляют, большинство людей оставляют. Ну, я жру все. Теперь переходим к десерту. В Грузии популярны пончики с заварным кремом, которые внешне напоминают наши беляши. Их цена 50 тетри. Есть дешевле, но меньше по размеру. А есть вот такие маленькие пончики без крема по 10 тетри. Грузины очень любят попкорн, он тут на каждом шагу. Маленький стаканчик стоит 10 тетри. И, конечно же, нельзя не упомянуть, наверное, самое известное грузинское лакомство – черчхеву. Ее видов может быть просто масса. Все зависит от орехов внутри. Это может быть грецкий орех, фундук, миндаль, ядро косточки абрикоса, персика. Орех может быть как сырой, так и жареный. Видов виноградного сока, в который опускают начинку, может быть еще больше. И даже мука, которую в него добавляют для застывания, может быть как пшеничной, так и, например, кукурузной. Как вы понимаете, вариантов может быть бесконечное множество. Цены, естественно, тоже отличаются. На рынке это от 1 до 3 лари, в центре намного дороже. Короче говоря, приезжайте в Грузию, это очень вкусная и дешевая страна. На этом все. Подписывайтесь на новые видео. Ставьте лайки. Пишите в комментариях под этим видео, что вы хотели, чтобы я еще оборзел. Обозрел в Грузии, либо в Турции. Это следующая страна, в которую я направляюсь. Ну, либо в Иране. До новых встреч.